Последний день Масленицы жители Колпино отметили с размахом. Массовые гуляния прошли в сквере на улице Веры Слуцкой. Проводы зимы колпинцы устроили согласно русским традициям. Специально к празднику повара напекли сотни блинов, которыми бесплатно угощали жителей и гостей города. К слову, пробовали не только сладкие символы солнца. Душистые связки баранок украсили грудь многих горожан. Весна – это пробуждение. И, конечно, после темной, холодной зимы радость должна прийти в каждый дом, каждое сердце, каждому человеку. Веселое настроение поддерживали творческие коллективы города и района. Артисты вместе со скоморохами и ряжеными пели руссконародные песни и задорные частушки, водили длинные хороводы. Самые активные жители Колпино получили подарки.